Всем привет! Было жарко. Летом мало мы гуляли с Соней, потому что она маленькая. Но потом я решила, это же терьер, он должен много двигаться. Да, и теперь вот после прогулок длительных язычок у нас стал розовый, а не синий. Так что даже если собачка маленькая, ей требуется много движений. Да, вперед, хоп-хоп, хоп-хоп.